Всем привет! Хочу с вами сегодня повязать вот такие вот интересные прессовые узоры с протяжками. Значит, показывать я буду ручным способом прессовое переплетение. То есть подойдет для всех машин, не только перфокарточных и электронных, но также для других этот способ. Ну и, как вы уже понимаете, у кого есть электронная машина или перфокарточная, то можно использовать уже готовую перфокарту или набить ее и только потом переставлять в нужном месте, поставить для начала, ну вообще для формирования этого узора с протяжками, выставить некоторые иглы в заднее нерабочее положение. Приятного просмотра! Начнем формировать, вязать наш новый рисунок, узор. Я провязала несколько рядов, навесила гребенку и грузики. И нужно немножко его подготовить для вязания. Для этого мы берем через один, убираем иглы в нерабочее положение, в заднее нерабочее положение. Вот так мы должны сделать. То есть все иголочки через один выставить в заднее нерабочее положение. Они у нас будут оставаться до конца вязания этого рисунка в положении заднем нерабочем. Так, все проверили. Дальше мы должны выдвинуть в переднее нерабочее положение, значит, следующую иглу. Потом мы одну иглу пропускаем, которая стоит в рабочем положении, и следующую за ней продвигаем в нерабочее положение. Вот так вот через раз делаем. Так, эту оставляем, эту выдвигаем, эту оставляем, эту выдвигаем, эту оставляем, эту выдвигаем, эту оставляем. И вот так все. Сейчас на каретках мы должны поставить рычажки частичного вязания в положение 1. Готово. И провязываем 4 ряда. И 4 ряда провязали. Задвигаем те, которые у нас стояли в переднем нерабочем положении. И выдвигаем те, которые стояли у нас в работе. После этого провязываем 4 ряда. И повторяем. Эти задвигаем. Эти выдвигаем. Задвигаем. Выдвигаем. Должна быть хорошая оттяжка. Такая достаточно хорошая. 4. И повторяем рисунок. Также этот рисунок можно сделать на перфокарте. Пробить перфокарту по схеме и просто выдвинуть, задвинуть, точнее, в заднее нерабочее положение через один иглы. И также можно на компьютере сделать в программе, чтобы вот лишних действий вот таких не делать. Ну а у тех, у кого обычная машина, вот такой я предлагаю ручной способ.
Все я сделала. Угу. Рисунок у нас формируется очень красиво со стороны изнанки. Сейчас я провяжу еще несколько рядов, сниму изделие и покажу, что у нас получилось с лицевой стороны. Вот так выглядит этот узор с лицевой стороны. Второй рисунок. Я вернула все иглы в рабочее положение для того, чтобы мы сначала начали формировать наш узор. То есть, что у нас получается по рисунку? Вторую мы убираем, потом через одну, это у нас четвертая, потом 2 пропускаем, дальше пропускаем 2, так, через одну, потом 2 пропускаем, сейчас через одну, 2 пропускаем, и вот так далее по рисунку. Вот с таким чередованием. Так, 2 пропускаем. Все. После этого мы провязываем один ряд. Рычажки частичного вязания у нас включены. Дальше мы выставляем в переднее нерабочее положение вот эту иглу. Это у нас 3-я получается. Потом вот между, там где у нас 3 иголочки, серединку выставляем. Потом как бы здесь серединка. И вот так вот по рисунку выставляем иглы. То есть, как мы обратим внимание, посмотрим на формирование рисунка, получается, что они выставлены с одинаковым количеством петель между ними, игл между ними. И провязываем 3 ряда. Потом мы задвигаем их в работу и провязываем 1 ряд. И повторяем рисунок, выдвигая те же иглы, которые мы выдвигали ранее. Так. Провязываем 3 ряда. 2, 3, задвигаем. Провязываем ряд. Повторяем рисунок. Этот рисунок тоже можно вязать с помощью перфокарты. Просто нужно подготовить специальную перфокарту на битью. Формируется этот рисунок тоже очень красиво с изнаночной стороны. С лицевой стороны этот узор будет выглядеть вот так. Это изнанка, это лицо. Перейдем к следующему узору. И для этого узора мы тоже должны подготовить наши иглы. Должны выставить их в нужном нам положении. Начинаем со 2-й иглы, переносим ее на соседнюю, потом следующую переносим на соседнюю, получается. Теперь отсчитываем 3 иглы, 1, 2, 3, и следующую переносим на соседнюю. Опять отсчитываем 1, 2, 3. 3 должны у нас стоять в рабочем положении. Соседнюю переносим на соседнюю. Дальше через 1 и повторяем рисунок.
Повторяем рисунок. Отсюда мы идем. 1, 2, 3. Переносим. 1, 2, 3. Переносим. Переносим через одну. Опять 1, 2, 3. Переносим. 1, 2, 3. Переносим. Так. И останется у нас... Ой. Перенеси вот эту и все по рисунку. Так, сейчас мы должны проверить все иглы, которые у нас должны стоять в рабочем и нерабочем состоянии, и провязать один ряд. А сейчас мы должны выдвинуть в переднее нерабочее положение некоторые иглы. Какие это будут иглы? Смотрим по рисунку. Эта игла, это. Все. Вот так мы должны выставить. Мы смотрим по рисунку, не отсчитывая иглы. Провязываем 2 ряда. Задвигаем их. И провязываем ряд. И опять по рисунку выдвигаем эти же иглы. Тоже рисунок формируется очень красиво с изнаночной стороны. И, конечно же, покажу я, что у нас получается с лицевой стороны. Это лицевая сторона этого узора. И сейчас я еще один хочу показать рисуночек. Для этого мы за ориентир будем брать серединку нашей игольницы, где отметочка у нас 0. И вот где единички, вот отсюда будет начинаться у нас, вот отсюда будем от этой точки, от этой иглы, мы будем и формировать наш рисунок. Так. Наш рисунок будет формироваться на 21 игле, вот в этом участочке. Так, что мы делаем? Отсчитываем от начальной точки, от начальной иглы, третью находим иглу, 1, 2, 3, третью, выводим ее в заднее нерабочее положение, потом 5-ю. Дальше нам нужно отсчитать 17-ю и 19-ю, вывести в нерабочее положение. Так, это получается 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17-ю, да, как я сказала, 17-ю выводим в нерабочее положение заднее и 19-я. Все. Вот так. Вот у нас симметрично все получилось. Оставляем эти иглы в заднем нерабочем положении до конца вязания. И сейчас провяжем 4 ряда. Дальше мы берем, вот ориентир у нас 0, это центр нашего рисунка. Мы от 0 с левой стороны, получается, переносим одну иглу влево, налево туда. И вот эту иглу, которая у нас освободилась, ставим в заднее нерабочее положение. То же самое мы делаем с правой стороны. И вот эти вот пустые иглы мы оставляем в нерабочем положении. И мы должны провязать 2 ряда.
Дальше мы должны вот эту иглу перенести левее, а эту правее. И серединочку выставить в переднее нерабочее положение. И провяжем 4 ряда. 4. Сейчас мы поставим ее, задвинем в рабочее положение. И выставим вот эту иглу и вот эту иглу в рабочее положение. И провяжем 2 ряда. И задвигаем все вот эти вот, которые в серединке у нас стояли в заднем нерабочем положении, мы выдвигаем их в рабочее положение. И 2 ряда. Теперь мы можем провязать еще несколько рядов и повторить рисунок. Ориентир у нас нолик. Перекидываем на соседние. Ставим в нерабочее положение. Можем также и здесь уже, как мы уже научились, формировать этот рисуночек, да, ориентируясь на вот так. И здесь с этой стороны тоже. Так, все правильно. Вот так. Провязываем 2 ряда. Дальше начинаем с серединки. На соседние. Выдвигаем переднее нерабочее положение серединку. Переднее нерабочее. Переднее нерабочее. Провязываем 4 ряда. 4. Задвигаем. Выдвигаем по одной игле справа и слева. 2 ряда. И вот задвигаем так все, кроме тех, которые у нас образуют вот эти вот дорожки. И повторяем рисуночек. Ну, вот так выглядит лицо нашего узора с бабочкой или с цветочком. Это изнаночка. Вот такое вот видео у нас сегодня получилось. Надеюсь, вам понравилось оно. Ставьте лайки, пишите комментарии, вяжите вместе со мной. И до встречи в следующем видео. Всем пока!